Здравствуйте, друзья! Итак, такой субботний анбоксинг. Давайте с вами посмотрим, стоило ли для того, чтобы в такому морозу гнаться по улице. Так, это вот посылочка из Китая. Тут, как я подозреваю, такая штуковина будет стоящая. В Китае копейки. Никакого отношения ни к бушкрафту, ничего подобного не имеющее. Вот. Это 5 механизмов от часов. Так, и даже не работает вроде как. То есть 5 механизмов и 5 комплектов. То есть стрелок и всего остального. Ну так как бы не посмотришь, не видно, работает он или нет. Не подключив стрелки. Ну, что-то там шевелится. Ну, в общем, ладно. Копейки стоят, если даже парочку из 5 будет работать, значит уже хорошо. Так, еще убираем эту сторону. И дальше. Вот это уже более интересная посылка. Я думаю, многим известный продавец Smart Shift India. И тут у нас... Тут у нас... Ладно, бумажка никому не интересна. Тут у нас вот оно что. Leatherman. Leatherman Style CS Red and K2. Сейчас посмотрим, что же имелось в виду. Так. Вау. Вау. Вот оно. Такой вот фонарик. Это непонятно как включающийся. Ну и бог с ним. Ага. Смотрите, вот здесь внизу к фонарику 4 аккумулятора LR44. Инструкция. И инструкция к фонарю. Фонарик, насколько я помню, на 25 люмен. Так, это... Что-то здесь про люмины ничего не сказано. Языки тоже. Все, кроме русского. Ладно, бывает, бог с ним. Ну, если не ошибаюсь, то фонарик на 25 люмен светит до 25 метров. И вот такой вот мультитулчик. То есть, что он из себя представляет? Здесь идет в первую очередь, как всегда, у Leatherman острейшее лезвие со 100-мечной заточкой. Здесь идет... Сейчас вытащу, подождите секунду. Ищем пинцет. Пинцет тоже реально очень хороший. Ладно, не буду вытаскивать. Короче, здесь есть пинцет. Все об этом знают. Карабинчик, чтобы повесить куда-нибудь. Он же открывашка для бутылок. И, в принципе, основной рабочий инструмент. Это вот такие вот полноразмерные ножницы.
Ножницы острейшие, то есть стригут все, что хочешь. И бумагу, и ногти. И забыл. Последний инструмент еще. Пилочка. Она же отверточка. Это такой подарочный, как вы заметили, подарочная упаковка. Соответственно, это подарок. Соответственно, раз это в оформлении красного цвета, подарок это девушке. Думаю, понадобится, потому что вещь хорошая. Главное, все это очень легкое. То есть вся посылка весила 170 грамм. То есть совсем вот этой с упаковкой, с коробочками, совсем вместе. То есть фонарик вот такой для ключей, самое милое дело. То есть он без батареек, он вообще ничего, вот реально ничего не весит. Но с батарейками он весит, ну, хоть что-то. То есть настолько маленький, удобный фонарик. Вот я сейчас покажу еще раз. Лазерман К2. Я не знаю, продаются они отдельно или нет. Но я бы такой бы на ключевой повесил. Ну, вот это тоже, смотрите, вот в ладошке, то есть вот сравните его с Tenacious. Но может пригодиться. Ну вот, в принципе, все. Всем спасибо за внимание. До свидания.